еще одно произведение из моего цикла стихов «Семь чакр». Название «Легко внутри, снаружи сложно». Я был простым, был я несложным. Я думал только о себе, о том, что все это возможно, о том, что все это во мне. Во мне дуальность из энергии бушует, словно океан. Во мне брутальность из ментала гармонизирует аврал. Любовь к себе всегда поможет мир сделать чуточку добрей. Словами, делом слушать можно, но не впускать в себя людей. Как стержень крепкий взгляд мой ясный смотрит прямо сквозь всех вас. Душой все чуют безмятежность, ее хотят, чтоб получить экстаз. Стабильность мысли, анахаты, любви кусочки людям шлет. Вы принимайте и смотрите, как сердце разбивает лед.